Привет, друзья! Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь, а у нас сегодня такой вот трэш. Mm -hmm. uh -huh. Донбас превращается в Африку. А -а -а. Почему никто не слышит Донецк? Это несправедливо. А -а -а. Найбільше воду брать в абсолюнітку. Ось одним із ваших дронів і було знищено цей міст. Цієї ночі терористи Росії, як завжди, атакували Україну, зокрема Миколаїв. Але і Росія від фірмових дронів-облонків. Літить, літі, літі, літі в аеропорт. Отримувало сьогодні Сочі. Там горить нафтобаза.

А в Вороніжі самі руски вирішили своїм же пипуа розбомбити будинок воронежців. Очевидь, їм теж подобається ця двіжуха. Ну і звісно, ефективно працювали дрони спільноти Стерненка. Вони розмінували замінований росіянами міст на Брянщині. Першу думали, що це робота українських диверсійно-розвідувальних груп, але виявилося усе набагато простіше. Нещодавно ми із вами збирали 50 мільйонів гривень на дрони на оптоволокні, і ось одним із ваших дронів на оптоволокні було знищено цей міст. Ну, точніше, історія така: росіяни його попередньо замінували, а українські воїни за допомогою дрона узяли і розмінували. Прекрасно. Чому ніхто не слишить Донецьк? Це несправедливо. Може, я не прав, не маю права, но ми за отчизну. Руський мір з кожним днем перетворює Донбас на нові Дубаї. Шутка не перетворює. Навпаки, після приходу руського міра в Донецьку в геометричній прогресії ростуть проблеми з водою. Подаемы исчерпаны доила, и больше воду брать вообще неоткуда, совсем неоткуда, ее совсем больше нет. Донбасс превращается в Африку. Засушливый климат и нехватка осадков ударила по стратегическим запасам водных ресурсов. Трубы водопостачания, вся инфраструктура разбомлена самой аж России. Это был не совсем канал, а водовод. Вода туда подавалась по огромным трубам, которые проходили как раз в районе Торецка, Бахмута и Часового Яра, где уже три года идут ожесточенные боевые действия. Действия. И на кадрах с беспилотников мы можем видеть, как эти трубы выглядят сейчас. Воленцевское водохранилище, ранее питавшее водой всю Енакиевскую агломерацию, сегодня находится в критическом состоянии. Месяц назад русло реки Булавин обмелело до минимальной точки, и качать необходимый объем жидкости для населения республики стало невозможно. Как рассказали специалисты, ранее эта водозаборная башня была практически до верхнего уровня в воде. Гроши на новые водогены украдены. Есть такие впечатления, что тех, кто еще остался в Донецке, просто хочется. Хочут выжить, чтобы люди сами из Виты выехали. Когда-то Донецк был городом роз, городом гордости. Люди жили достойно. А теперь вода раз в три дня. Люди там, извините, стелят пакеты в унитаз, потому что иначе нельзя. Кто-то выносит, кто-то бросает под окна. И это наша общая боль уже 10 лет. Почему никто не слышит Донецк? Это несправедливо, это унизительно. И я буду об этом говорить, потому что Донецк достоин большего. Люди в Донецку от безвыхода добывают воду будь-яким способом. Донецк. На улице дождь. Горькая правда жизни. Собираем воду. до чего ли людей довели, что они черпают воду, воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар. На ведь мы этим в калюжах. А мы мечтаем о воде. Спасите нас! А это еще одно большое достижение России. На Донбассе в людей тупо отжимают житло. Я Гуликова Елена Викторовна. Мне 62 года. Пенсионер. Работаю диспетчером на скорой помощи. В 2014 году э, помогала ополчению. Была в первом недотряде Дома правительства. Была полностью за ДНР и Россию поддерживала. В 2015 году я купила себе квартиру. При нотариусе ДНР. Проверено на тот период, все было оформлено правильно, не было списков ГКО, по которым моя хозяйка попала в санкционные списки с конфискацией. Вот. Я оплачивала квартиру, с первого дня живу в ней. В четвертом году осенью мне на двери повесили уведомление, что квартира не моя, принадлежит Российской Федерации. Чтоб я ее освободила в течение пяти, дни, э, пяти дней, на шестой день с милицией вскроют замки, опечатают ее. Ура! Победа! О, Господи! Я сильно расстроена сделку мою посчитали ничтожной. Я теряю не только квартиру, но и здоровье. Сейчас идут суды, пытаются меня выселить с квартиры моей. Сейчас я прошу президента Российской Федерации ну, смешно. помочь мне в решении моего вопроса. Ведь незаконно забирать у меня мою частную собственность, в которой меня лишают не по моей вине. Все хорошо. Ця жінка отримала свою винагороду. Я певне враження, що вона недовольна, А щоб в руському мірі все було спокійно і не нили росіяни. їм кожного дня блокують інтернет в різних регіонах і обмежують роботу месенджерів, додатків, зокрема таких як Інста, Фейсбук хочуть заблокувати Ватсап. Я дитина рівона х да і в своє время я до бабушки літом в деревню Ну Так от тоді в деревнях толком телефонів то не було. Дайте ми сейчас розбалуваний. Але є зато новий, скрепний, безпечний, ФСБшний месенджер Макс, куди енергійно заганяють усіх росіян. Особенно для меня вообще настораживающее это новое приложение Макс, которое я максимально буду стараться избегать. И госуслуги, на которых все воруется, тоже для меня опасность. Никакой опасности нет. Мне кажется, что враги нашего государства находятся внутри страны. Я это говорю о том, что с 1 сентября вступит в силу очередной шедевр законотворчества. Вводятся штрафы за поиск экстремистских материалов в интернете, в том числе с использованием VPN. Штрафы для обычного работающего человека серьезные от 3 до 5 тысяч рублей. Причем федеральные коллеги даже не посчитали необходимым посоветоваться с нами, с регионами. Нам сами опасаться включать VPN или не читать комментарии под постами. Вдруг там будет вредоносная символика или ссылка. Мне придет мысль, что нас держат за бессловный планктон. Путин потрапил у реестр экстремистских материалов в РФ. А руссиан штрафуватимуть за перегляд видео. И называется Путин публично на собрании евреев признался, что он еврей. Считаю, считаю большой исторической ошибкой этой торжественной части наступил и сам праздник. Сначала ему положили свечи, зажженные сначала Владимиром Путиным, а затем и главным раввином России Берлом Лазаром. С сегодняшнего дня в радиусе 5-километровой зоны ПАО Аэропорт Братск вводится временное ограничение использование мобильного интернета. Нестись к этому с пониманием, воспринимать это как э, оздоровительную процедуру, детокс такой, да, э, действительно. Ну, наверное, государство должно помочь немножечко Телеграмму, либо ухудшить его связь, либо, может быть, вообще запретить. Хотя, я надеюсь, и без этого обойдется. На этом все. Дякую за перегляд. Ставьте лайки, пишите комментарии и обовязково подписывайтесь.